Здравствуйте всем. Сегодня я хотел бы поднять такой вот вопрос, как скрип в салоне в Haval H9. Ну, в принципе, неважно, в зависимости от комплектации, это роли не играет. В некоторых начинают там что-то постукивать, подэтовать, но начинают переделывать, там, открывать полочки, начинают проклеивать антискрипом и тому подобное, уменьшать его. У меня пока что такого нету, но есть один скрип, который вряд ли вы уберете антискрипом и прочим. Вы можете разобрать полностью весь салон, но вы его не уберете. Это скрип самих материалов, из чего сделан сиденье и подлокотник. Они очень близко расположены друг к другу. Посмотрите, здесь в данном случае маленький, очень маленький зазор. Получается, если садитесь, даже если вы садитесь, либо садится пассажир, боковые подушки начинают тереть о подлокотник. Соответственно, проклеивать антишумкой, антискрипом и чем угодно, в принципе, бесполезно. От этого никуда не денешься. Придется терпеть.